Юдин Олексій Игоревич Та нагородити грамотою за участь конкурса конкурсах в і и открыл активну концертному Шесть лет у нас были боевые действия с Но он победил Он вел партизанскую батальон Да, он а тоже То есть не ходя в школу на концертах, и мы были удивлены, что у нас еще и поет. Еще и как поет. Бросал гранаты, они не вылетают. Да, <решит> школа на месте, я тебе желаю. Все-таки Саша нагнать все, что ты там где упустил. И хорошего тебе будущего. И не забывай о виду школу. Обертунулась Александровичу. Учню шестого класса трубы, викладач Кириллев Виктор Петрович Там нагородили грамоту за концерт по деятельность осіб. Обратите внимание на улыбку. Рассказывай секрет. Экзамен. Вася готовиться, слышишь, как разыгрывается. Вася играет. Только заходит Татьяна Степановна. У Вася начинается сполняк. Он смотрит на нее, сыграть ничего не может. Потом... Татьяна Степановна самоустранялась, приходила я, и то же самое. Потом мы решили, как-то что-то надо делать, или бабки вести, вот что-то какой-то, да? И тут Вася пустил в ход свое оружие. Он начал да. улыбаться. Да? Да? это улыбка для вас, мужчина. Просто я ему один раз сделала комплимент, просто так не могу по поводу его очаровательной улыбки он быстренько среагировал как надо. И перед и теперь, экзаменом он отшивает массу комплиментов. Играет, и не боится уже ни меня, ни Татьяны Степановны. И очень счастлив, что получается. Павловский Марии Сергеевне, ученицы шестого класса, скрытка, вкладач Краснопутска, Надея Васильевна. А на вы ты грамоту за активно-концертную деятельность, по субистую, участь в областных конкурсах, та конкурсах у склады, ансамбль, скрипарит, протягом нарчения. Это уже третья э, дочка, да? Третья даже дома. Ну, Пусть то есть дети. Уже и внуки появились. Маша, я же должна сказать, не все знают. Первая Настя, вторая Аня, третья Маша. Две старшие сестры когда-то учились у меня в школе искусств на бригаде. А Маша маму сама привела сюда за скрипку, за, за скрипку, да, за руку, и говорит, буду играть на скрипке. Мама, которая две на фортепиано ходили на вокал, никак не могла понять, при здесь вообще скрипка. И все ожидала, что Маша в какой-то момент и бросит. Но Маша, стойка. Покажешь маме свидетельство. Що ти все-таки перемогла. Смогла, а фотографію тобі на пам'яті, як сказала Татьяна Степанова. Шостого класу фортепіано клада Світленська Ірина Накольна. та нагородити грамотою за Ніка, якщо у нас з Сашою були воєнні действия, то Нікою у нас была великая отечественная. И опять победила, в этой войне победила Ника. Если Саша хоть периодически появлялся, э, из укрытия, то Ника тщательно там скрывалась. Даже когда мы ее выманивали конфетами, оценками, угрозами, она не выходила. На связь. На связь. Откольная там. Но, <связь> Но все-таки победила с двойки мы не Сільська просто кінчення школи. Ми так увидели, куди карце, яка ти прийшла маленька, от така ти стала чаровательна, взросла, милая. Сталярові пістінні Олегівні учениці 6 класу локалу складач Омарова Фаїна Шамілівна та нагородити грамоти за активну концертну віяльню. А, Кристина пришла 6 лет назад, таким маленькая, с тоненьким волосочком, такая скромная девочка, она стала чуть-чуть Пух, пухленькая, пухленькая была. она не пухленькая, она такая трэбл, так, сейчас она, какая. она аппетитная, это я всем говорю, вот аппетитная, и вообще мы сейчас не о фигуре говорим, так вот, и сегодня, вы слышали, какой волосочек у Кристины, с этого тоненького Волосочка такая, во-первых, красивая девочка, во-вторых, с классным голосом, я тебе желаю удачи в жизни, и чтобы ты поступила туда, куда ты хочешь. А это музыкальное училище. Валерии Игоревне, ученице, тут написано учню, шестого класса фортепиано, выкладач мельник. Лилия Витальевна. Наоборот, это играл за участь в перемогу в міському конкурсе, юный вертоз правомайщины. У меня есть фотографии это это. Лера, вот Лера и Катя Мичаева. Вот это вот были две куклы. Одевали их, ну просто вот как на... Ну да, О, вот такая вот она вот с таким бантом ходила. Ноги не доставали до пола, им под две поставки такими целыми баррикадами. Я все время спрашиваю, вы за лето замуж не ходить? <реклама> я тебе желаю удачи. Жаль, конечно, что ты, я не знаю, как ты свою судьбу построишь. Хорошая была бы пианистка. Но, до, до пятого класса она была классная пианистка. Но не знаю, может любовь, может выросла, а может все пройдет и опять, Лера, начнет заниматься, еще куда-то поступать. Далее? Лен? Все, я держу на облачке Истолиру Викторовичу Ученицу шестого класса гитары Ученица Так написано Да Это все виновата я Вы когда еще? Я обещала Я обещала что когда мы будем вручать свидетельство, я ему спою начало песни, вернее, строчки из песни, а он не окончание, потому что Великая Отечественная война продолжалась, и мне еще и Давид участвовал. Но мы с папой, мы с папой победили. Вот. И Давид сейчас на сцене. А фраза, которая должна была спеть, сейчас. Я тебя никогда не забуду. А Давид мне должен был ответить. Давайте. Давай. Я, я тебя никогда не убью. А приказ. Приказ подписал премьер-министр. Мабуть, Багато будуть сьогодні. Це така традиційна частина, коли випускники готують якісь юмористичні сценки, свого життя, життя школи, на згадку про себе, щоб залишити спогади для вчителів. Це, їхня вдячність за вашу роботу, за вашу папу. І ви знаєте, я хочу відмітити, що ці діти, як казала Марина Олександрівна, вони особливі. Перше, цей зал повністю діти прикрашали самі. Ми тут три вечори знімали верхи, знімали вішали шарики. От, і хочу вам сказати, що і це, мабуть, ну наприклад, за мою практику, я тут 8 років працюю. Це діти вперше, які самі повністю захотіли організувати капусти, вони бігали, мене не тушили, давайте щось робити, допомагати і так далі. Тобто, я вважаю, що вони молодці з великої їдери. От. І хочу зауважити, що звичайно це. Импровизация, это готовилось уже быстро, готовились проводки э, сроки, о, тому, поэтому, то кажуть, не судить нас с І Итак, мы начинаем. место то запели трубач Василий и пианист Сергей, причем четыре голоса. А пианистка Виктория Людмила стали ему компонировать, причем на барабан. Пианистка Лилия очень огорчилась, узнав, что ей э, придется столкнуться с любимым автором «Лилия и люди» и Эгарном Себастьяновичем Бахом. А не оказались и экзамены по музыкатуре. Ученики так и не смогли ответить на вопрос, кто написал свадьбу домашнего персона и Полонеса Гинского. Педагоги выпускали новую интерпретацию значения тритон. По заявлению выпускника Александра, тритон — это такая волосатая ящерица, которая как Кристина, еле прыгнулась на экзамен через толпу своих же поклонников. А скрипачка Маша очень расстроилась, что Иванди узнал, что Иванди не придет послушать ее. Наш канал продолжает свою работу. Сейчас вы увидите новый мюзикл «Мама и Джульетта» на новый лад. Постановки трудных поступков для Евшаны два Сценарий и постановка сами сочинили, сами наизусть выучили. Ведь же не хочешь ты. Иди как мадри Мариане и умоляй, чтобы не выгнала тебя. Набравшись смелости юнец отправился в отправился с Мариной в святых. А в это время перемена. Я оторвала голову дам, чумаче чая весна, и нам не даст, а музыки скажу я с ума, чубачей чая весна, чумаче чая, чумаче чая весна, пришла, и крышу нам с тобой снесла Чуба-Чечая, висна пришла. Я с головы, что лет ее без не пропускал. И очень хорошо, что я весной не пришел. Давайте мне контрольную напишем кое что. Пришла. И я давала голову там. Чумачечая весна, нам не до сна. О а скажу я с ума. Чумачечая весна. Чумачечая. Чумачечая весна пришла.

чума чая, весна пришла, и крышу нам с тобой снесла, чума чая, весна пришла, лала, Ещё Еще немного, и еще чуть-чуть. Сдадишь -чуть. экзамен и в путь. Ведь разве ты не рада? Проблема не во мне, а в милом не Ромео. Не допускаю до экзамена его. него. денег он, одно лишь слово. Добрался до света света. Я свободен. и Все получилось? Я тебя никогда не Ты меня никогда не Большое! Oh <laughs> Спасибо! Я тебя никогда не... Дух маэстро Виктору сейчас сдавать экзамен. Ну а ты, Джулетта, милая моя, уж все экзамены сдала сегодня. Сдала. Теперь лишь хор остался. Ну, это сложно, Джулетта? Ты такая Просто... умная, Джульетта. Уже это уж верно, Джульетта умница у нас. Это наша профессор Татьяна, это та еще да, боимся немного ее. Она нас случае, каких-то странных заклинаний.

Через несколько минут продолжаем иллюзию Ромео и Джульетта на новый лад. Ученики предлагают ввести инновации в преподавании музыкальной литературы. Они советуют использовать одновременно со струковым восприятием длительные ассоциации. Итак, новый взгляд на музыкальную викторину. Кока-кола.